Привет, меня зовут Егор, и я варю пиво уже больше 2 лет. Я люблю пиво, я варю пиво, у меня есть в голове представление, что такое идеальное пиво. И, как, естественно, любая какая-то мечта, она для тебя является какой-то недостижимой мечтой. Но так или иначе я к ней иду, я пытаюсь, я экспериментирую, и рано или поздно я достигну того результата, которого я хочу. Итак, для кого это видео? Это видео для тех людей, которые хотят сварить свое первое пиво, но не боятся по какой-то причине. Они пробовали сварить это пиво, и у них не получилось, они забили. Либо же они еще не знают, что они хотят его сварить, но так или иначе они рано или поздно попробуют с помощью этого видео, или может быть по-другому. Часть 2. Как я пришел к тому, чтобы варить пиво дома? Где-то пару лет назад я посмотрел видео в YouTube о том, как нужно варить зерновое пиво дома. Я попробовал повторить все шаги, которые были там сделаны. Естественно, у меня с первого раза не получилось. Со второго у меня результат тоже был такой же негативный. Зато с третьего там, и четвертого раза у меня более-менее получилось выйти на какой-то продукт. Почему не получалось в первый, во второй, там, в третий и так далее? Потому что есть подводные камни, о которых никто не говорит в видосах в YouTube. Возможно, они говорят где-то отдельно о чем-то одном, где-то там в другом видео, там, в третьем, но нету никакого такого ролика, который бы сконцентрировал в одном видео все эти нюансы, с которыми ты столкнешься, когда будешь варить пиво первый раз. И моя задача это все тебе рассказать, максимально детально показать. И для этого мы с тобой вместе сварим первое пиво в кастрюле или в ведре, или в чем там у тебя будет. Итак, для начала изначально пройдемся по терминологии. Что такое зерновое пиво? Зерновое пиво – это напиток, который состоит из 4 составляющих. Вода, солод, хмель, дрожжи. В нашем случае мы будем использовать только их, больше ничего лишнего. Так как все, ну или большинство, я думаю, будут варить пиво дома, не используя никакой автоматики, нам нужно понимать, что нам необходимо для того, чтобы сварить первый раз дома. Поэтому я сейчас покажу тот минимальный набор оборудования, если можно так назвать, который мы будем использовать в качестве первой варки зернового пива. Поехали. Подготовка. Итак, что нам нужно для того, чтобы сварить пиво? Естественно, нам нужна вода. Вода должна быть очищенной, ни в коем случае это не водопроводная вода. Далее, для варки я использую кастрюлю. Одну. То есть, в принципе, тебе хватит и одной кастрюли. У меня кастрюля на 20 литров и на 30 литров. Первый раз я варил в 20-литровой, и в принципе все достаточно емко, и по итогу у тебя получается где-то в среднем 8 литров пива. Помимо кастрюли тебе нужна ложка, тебе нужен мешок для затирания, потому что если ты не будешь пользоваться мешком и будешь варить все пиво в одном месте, то ты потом замучаешься его фильтровать. Поэтому мешок максимально эффективно решает эту проблему, он стоит недорого, и с ним намного лучше и веселее варить пиво. Далее, тебе необходимо обязательно градусник, чтобы понимать все паузы для затирания и для кипячения твоего пива будущего. Это обязательно. Далее, шланга для перекачки пива, сусла и так далее. Потом обязательный нюанс стерилизации. Я использую активный кислород. Почему его? Потому что после обработки его не нужно обрабатывать водой. В плане ты залил, ты сполоснул, вылил, и тебе после него не нужно потом обрабатывать еще дополнительно водой, там что-то обмывать. Дальше. Ну, это уже из разряда БДСМ, поэтому для любителей. Для начала я тебе бы рекомендовал этим не пользоваться. Где-то варки на третьей, на четвертой, когда ты уже захочешь понять, что же ты варишь,
и как ты варишь, тогда тебе понадобится колба и как минимум аэрометр. Это как минимум. Поэтому, в принципе, мы его откладываем и не будем пользоваться в данном видео. А это что касается подготовки по зерну. По зерну и по материалам. Тебе нужен, естественно, солод. Тебе нужен... Солод должен быть молотый, конечно же. То есть в том магазине, в котором ты будешь покупать его, проси, чтобы его смололи. Тебе нужен хмель, в зависимости от рецептуры того пива, которое ты будешь варить. Он должен быть вакуумирован и, ну, и по-хорошему должен быть свежим. Потому что чем старше хмель, он теряет все свои свойства и он не даст тебе того аромата, который должен быть в идеальном пиве. И напоследок тебе нужны дрожжи. Дрожжи тоже лучше покупать в запакованном виде. Есть разные производители, но я рекомендую брать уже знакомого производителя с нормальным сроком годности, чтобы дрожжи работали так, как надо. Это что касается варки и фильтрации. Финальный процесс после того, как ты сварил пиво, тебе его нужно отбродить. Я его в этот раз буду отбраживать в кубе на 35 литров. У меня есть, он новый. Я не знаю, как в нем еще, как оно в нем все будет отбраживать. Ну, попробуем. Я отдельно расскажу и покажу те емкости, в которых я бродил пиво до этого. Ну и укажу все нюансы и расскажу, что почем. Ну, естественно, тебе нужен гидрозатвор. Я пользуюсь таким, он самый простенький и работает безотказно. Поэтому по подготовке, в принципе, все. Мы можем приступать к следующей стадии, к стадии затирания. И вот мы подошли к следующему этапу, когда мы уже начинаем непосредственно запускать процесс варенья. Итак, у нас есть вода, мы запускаем на максимальную нашу плиту, и вода, естественно, начинает греться. Хотел отдельно сказать по самому процессу. Сам процесс, он затяжной, он занимает где-то в среднем часов 5-6 работы. Поэтому я запускаю секундомер, чтобы было понятно, сколько тебе нужно уделить времени на сей процесс. Но вместе с тем, процесс варки, он очень увлекательный. Ты работаешь постоянно возле плиты. То есть ты замеряешь температуру, ты фильтруешь, ты мешаешь, ты постоянно вовлечен в это дело. И по итогу, когда у тебя получается классный продукт, это такой кайф, вот, ни с чем не сравнится. Поэтому, ребята, мы ставим воду. По самой рецептуре я расскажу чуть-чуть позже. Теперь наша задача нагреть воду до 45 градусов и засыпать соль. Go. Раз, два, три. Поехали. Друзья, хотел сказать пару слов по поводу солода. Это, в принципе, тот первый нюанс, с которыми ты столкнешься, когда начнешь заказывать материалы. Солода бывает два типа. Есть базовый и есть специальный. Что такое базовый солод? Базовые солода – это основа пива, это его тело. Они зачастую все светлые идут. То есть туда идут ячменный солод, пшеничный, овсяный там и другие. Специальный солод, да, и хотел еще добавить, они составляют 100% засыпи для пива. То есть что это означает? Это означает, что с помощью базового солода ты можешь сварить пиво. То есть не добавляя никаких других солодов. А что касается специальных. Специальные солода это такие солода, как карамельные, вот как, например, здесь у меня, да, то есть это, видите, это карамельный солод, это тот же самый пшеничный солод, только он слегка поджаренный до карамельного состояния. Карамельный, жженый, кислый, и там есть еще куча других разновидностей солодов, которые составляют от 5 до 15% засыпи для пива. То есть что это означает? Это означает, если ты используешь, к примеру, 10 килограмм базового солода и у тебя
в рецептуре, вернее, не в рецептуре, а в инструкции к специальному солоду стоит засыпь до 15%, то ты берешь 10 килограмм, умножаешь на 1,15 и получаешь то, сколько ты можешь добавить своего специального солода. Для чего он нужен? Он дает цвет, он дает дополнительный аромат, он дает пенообразование, он дает привкусы. Комбинируя солода, хмеля и дрожжи, ты получаешь, казалось бы, тут всего 3 элемента, но ты получаешь абсолютно разные сорта пива, вкусовые характеристики. Пену и другие вкусовые характеристики. Здесь вырезка. Давай, бляха, без смайликов. Ты серьезно говорил, давай. Да я не хочу серьезно. Ну ты ж только что объяснял. Хорошо, пену и другие вкусовые характеристики. Поехали. Друзья, вода закипела до 45 градусов. Теперь нам необходимо погрузить в него мешок и засыпать солод. Я сейчас его туда засуну. Друзья, я прикрепил мешок с помощью биндера. Зачем я это сделал? Потому что у меня мешок, он длиннее, чем сама кастрюля. В первый раз, когда я варил свое пиво, я этого не делал, и у меня мешок пригорел. То есть я засыпал солод, оно у меня все опустилось на дно, я включил нагрев, и оно все пригорело, прикипело. В итоге у меня мешок превратился в решето, так как оно все поплавилось, и пиво ушло в унитаз. Поэтому, чтобы такого не произошло, сразу посмотрите по высоте, чтобы оно не доставало до дна. И все будет отлично. Итак, следующий этап. Поехали. Температура 45, мы засыпаем солод. У нас сюда уходит базовый солод. Вслед за ним у нас уходит специальный карамельный солод. По рецептуре я расскажу чуть-чуть позже. И сюда же идет овсянка. Зачем овсянка? Она дает более бархатистый вкус пива по итогу. Поэтому я, в принципе, его использую всегда. Перемешиваем и ждем, когда температура достигнет 65 градусов. Это будет наша первая пауза. Берем ложку и мешаем. Ребята, я замешал весь солод, он весь замочен, поэтому вам необходимо дождаться следующей температурной паузы. Мешать нужно регулярно, так как это варится в ведре, в мешке. У тебя нету полива сверху, который есть у автоматической пивоварни, поэтому этот процесс необходимо брать в свои руки. И опять здесь есть нюанс, который связан с набором температуры. Ты должен мерять температуру именно в середине. То есть, если вот, к примеру, в данном случае у меня в середине температура где-то в районе 50 градусов, сейчас она наберется, ну, условно говоря, тут 50 градусов, то если я померю температуру с краю, здесь у меня температура будет уже под 60, а то и больше. Почему так получается? Так как мы варим в мешке, вся вода, которая нагревается, она идет вокруг мешка. И весь твой солод, он прогревается с краев внутрь. Поэтому тебе важно постоянно перемешивать солод. И тогда у тебя средняя температура будет правильная. И все температурные паузы начинаются только с того момента, когда ты достиг температуры, необходимой для этого. То есть, если мы берем температуру 65 градусов, и у нас временная пауза 15 минут, то только после достижения средней температуры всего солода, именно перемешанного, то есть не в отдельных частях кастрюли, после этого идет уже отсчет времени. Друзья, и я хотел еще пару слов сказать по поводу того, что мы сейчас варим. Здесь у меня 3 килограмма пилснера Вейерман и полкилограмма
кармельного пшеничного. Еще плюс полкилограмма овсянки, итого у меня 4 килограмма солода в засыпе. Что я планирую получить? Изначально я планировал сделать пшеничное пиво, но так как я лоханулся с солодом, то у меня получается будет солод в основном как для светлого обычного пива, а дрожжи у меня будет для пшеничного B06. Поэтому получится какой-то гибрид. Я уверен, что будет все равно вкусно, но попробуем, поэкспериментируем. Что должно быть? Так, поехали. Друзья, наконец-то мы достигли первой температурной паузы в 65 градусов. Теперь наша задача продержать ее при такой температуре по рецепту 15 минут. Нам заняло со старта, когда мы включили плиту и начали греть воду, потом мы засыпали в нее солод при температуре 45 градусов, потом мы дотянули до температуры 65 градусов. Нам это заняло ровно 1 час 5 минут. Это так, чтобы понимать, на что уходит время и как оно быстро идет. Вот. Что касается нагрева, хотел сказать, что нагрев должен быть медленным. То есть в среднем нагрев должен занимать где-то плюс 1 градус 1 минута. То есть за 1 минуту ты должен ее нагреть на 1 градус. Ни больше, ни меньше. Потому что оно либо переварится, либо не доварится. Сука, нахуя я это сказал, а? А что такое вообще температурная пауза? Для чего она нужна? И что мы вообще делаем? Вот. Зачем вообще процесс затирания? Я попробую объяснить. Там, в принципе, достаточно очень много теорий, но, скажем так, в зерне есть крахмал в солоде, да, то есть солод это зерно, в зерне есть крахмал. И он при определенной температуре начинает трансформировать крахмал и превращать его в сахар. И, соответственно, при различной температуре, в зависимости от солода, у тебя получается сахара либо больше, либо меньше. А что такое сахар? А сахар это то, что едят дрожжи в процессе брожения. И они выделяют что? Верно, они выделяют спирт, он же алкоголь. То есть, в зависимости от температурных пауз мы можем менять конфигурацию пива. То есть оно может быть как более алкогольное, так и менее алкогольное. Как более сладкое, так и менее сладкое. Поэтому, друзья, на первых этапах не заморачивайтесь насчет этого. У вас есть рецептура. То есть, если там сказано 45 минут, ты должен засыпать солод. Сыпь, не задумывайся. При достижении 65 градусов тебе нужно 15 минут подождать именно на этой температуре. Пусть будет. Следующая пауза у нас будет 75 минут, ровно час. То есть вот не задумывайся, делай. Кстати, 15 минут прошло, мы включаем нагрев и нагреваем наше сусло до температуры 75 градусов. Наша временная пауза час. Ура! Мы наконец-то достигнули нашего рубежа в 75 градусов. И теперь наша задача следующая. В течение часа, в который будет длиться данная пауза, нам нужно время от времени проверять температуру. И если она падает, немножко добавить газа, то есть чтобы она оставалась на уровне 72-75 градусов. То есть плюс-минус в этом диапазоне. Еще хотел пару слов сказать по поводу пропорций. Пропорции воды, солода, сколько нам нужно воды на промывку для фильтрации и так далее. Есть такое понятие, как гидромодуль. В каждом рецепте он свой. То есть что он показывает? Он показывает соотношение килограмма материала, именно солода, к воде. В среднем по всем рецептам, которые я делал, гидромодуль составляет где-то 2.7-3. Я везде использую 3, потому что так проще. То есть на 1 килограмм солода тебе нужно 3 литра воды. Итого, сюда я влил 12 литров воды. То есть здесь у меня 12 литров воды. Еще мне нужно где-то в районе 12 литров воды на промывку. Итого, мы же еще берем в расчет, что солод, который мы будем отсюда вытаскивать, он в себя воду вберет. И он заберет где-то в порядке 5 литров. Итого, 12 литров воды для затора, 12 литров воды для фильтрации. Итого мы должны собрать
перед началом варки где-то в районе 22 литра. 2 литра у нас в процессе варки испарится, и у нас останется где-то в районе 20-19 литров. Есть куча расчетов, которые касаются именно плотности пива, которые касаются горечи пива хмельной и так далее. Но это я бы рекомендовал уже этим заниматься туда немножко дальше, где-то там на третьей, на четвертой варке, когда уже поймешь весь процесс, поймешь принципы, как это все делается, технологию под себя подберешь, и тогда уже можно, в принципе, разбираться в этой области. Я же использую только ареометр для понимания среднего алкоголя пива, который у меня получится по итогу. В принципе, все. Можно, конечно, еще заморочиться цветовыми характеристиками, но оно мне не надо. Поэтому, ребята, ждем час. И через час увидимся, когда будет следующая стадия фильтрация. А фильтрация это еще тот процесс в ручном виде. В общем, увидимся. У нас осталось 15 минут времени до конца второй паузы. Следующая пауза у нас 78 градусов. Она также называется мальтозная пауза. Она короткая, всего 10 минут. И для чего она нужна? Она нужна для того, чтобы прекратить все процессы, которые происходят сейчас, а именно процессы осахаривания. Вот, я параллельно запустил нагрев воды для фильтрации. Мне нужно 12 литров при температуре 75 градусов. Ее я буду использовать для промывки зерна, чтобы получить тот необходимый объем сусла, который я буду в процессе варить. Итак, предпоследний этап в затирании. Мы достигли температуры 78 градусов. У нас 10 минут времени. Выключаем плиту. И теперь мы делаем небольшой кросс-чек. Что мы делаем? Мы берем ложку сусла. Проверяем, перешел ли весь крахмал в сахар. Значит, налили ложку. Взяли что-то йодосодержащее. И капаем сюда. Значит, что мы хотим получить по итогу? Если цвет йода не поменялся, значит все нормально. Если же он поменял цвет в фиолетовый, либо в синеву, значит нужно еще поварить, потому что еще не все крахмалы перешли в сахар. Вот как здесь мы сейчас видим, все нормально. Йод как был коричневый, так он и остался, поэтому все отлично. Ждем 10 минут и фильтруем. Итак, мы подходим к самой интересной, я бы сказал, самой сложной и самой муторной части вот этого процесса фильтрации. Так как это не автоматическая пивоварка, где это все можно сделать легко, то есть подняв одну над другой, поставив и сверху налив воды, здесь, когда работаешь с ведрами, немного все по-другому. Значит, есть два варианта. Первый вариант. Если у тебя есть только одно ведро, значит, ты его открываешь. То есть ты его открыл. Ты достаешь этот мешок. И второй человек рядом, твой ассистент, он проливает воду через нее. То есть твоя задача вылить из вот этой каши весь сахар, все сахара, которые там еще остались. И тем самым собрав необходимое количество и объем сусла для кипячения. То есть, либо второй вариант, как у меня здесь. У меня есть два ведра. Здесь у меня горячая вода температурой 78 градусов. 78 градусов. То есть, что я буду делать? Я достаю мешок, ложу его сюда. Здесь у меня 12 литров воды. Я его здесь перемешиваю, то есть тем самым я вымываю те сахара, которые мне необходимо вымыть. Выбрасываю, то есть выкручиваю, откидываю все это в мусор и доливаю сюда тот экстракт, который у меня есть в этом ведре. И тем самым у меня должно выйти где-то в районе 22 литров, плюс-минус. Поэтому, ну, эта работа грязная, то есть будет все в пиве, будет все в каплях и так далее. Поэтому запаситесь какими-то, не знаю, тряпочками, тазиками. Мне нужен таз. Ассистент, дай мне таз, пожалуйста. No. Спасибо. Вот.
Поэтому давай смотреть, пробовать, как это все будет получаться. Я это все отстегиваю. Делаю сразу нюанс на том, что оно тяжелое. То есть, когда ты это делаешь все в одном ведре, и тебе нужно минут 10 постоять в буквой Г, пока тебе перельют всю воду там и так далее, это, ну, короче, на спину оно дает очень хорошо. Поэтому делаем следующим образом. То есть я убрал все биндеры, взял зерно. То есть сейчас здесь где-то в районе, вот я его подниму, наверное, в районе 6 килограмм, а то и больше. Потому что зерно впитало в себя воду. Зацепился, поднял, не знаю, отжал, насколько это возможно. И перенес сюда. Теперь с помощью ложки, можно подойти поближе. С помощью ложки я это все вымешиваю здесь. Ну, естественно, пытаясь не растерять все по дороге. Неудобно, но есть как есть. Приловчиться можно. И вымешиваем это все. То есть тебе нужно в этой воде вымыть все сахара, которые здесь есть. Это все делается вот следующим образом. Вымыл. А вот это экстракт. Вот ты его видишь. То, что там плавает, это свернувшийся белок. То есть это все нормально, все отлично. Мы его потом уберем, я покажу как. Промыли. И теперь вытягиваем. Ну и нужно постоять в такой позе где-то пару-тройку минут, чтобы вся вода, сусла, стекло. Ну, естественно, все кипяток, все горячее, все парит. Поэтому еще есть. Напоминаю, нам нужно собрать где-то в районе 22 литров. Потому что мы будем кипятить. У нас пару-тройку литров уйдет. Все остальное останется. Когда будете брать мешок, в принципе, не скупитесь. Они стоят недорого. Ну, есть хорошие мешки, вот такие, как этот. То есть через него хорошо проходит вода и не задерживается. Есть дешевые мешки. Там очень мелкая фракция. И очень сложно это все фильтровать. Особенно, когда у тебя густой затор. Его отфильтровать практически невозможно. Короче, отфильтровал, откинул. Теперь я сюда заливаю весь свой экстракт, который у меня остался. Ну, получилось, конечно, не 22 литра, а где-то литров 20. Поэтому, скорее всего, у меня тут получится где-то литров 18 пива. Все, это была самая такая грязная часть работы. Теперь тебе нужно поставить на плиту. Где-то вот так. И кипятить. Мы кипятим где-то минут 90, а потом мы вносим хмели. Я сейчас включу, это все помою
и потом вернусь и расскажу по процессам дальше. Прошло 4 часа почти. С того момента, как мы начали кипятить воду, делать засыпи, фильтровать и все остальное. Итак, пиво у нас закипело. Как мы можем видеть, по пара выделению. И теперь наша задача убрать эту пену. Потому что если мы ее не уберем, она переварится вместе с пивом. И потом пиво будет не светлое. А так мы всю эту штуку убираем, у нас все будет кристально чистое. И так нужно делать несколько раз в начале варки, ну, в начале того момента, когда пиво закипело, и где-то минут через 15-20. То есть по типажу это как шор на бульоне. Его нужно убирать. И в принципе все. Итак, практически финал. Я бы даже сказал полуфинал. У нас осталось кипячение. Кипятим мы 90 минут на среднем огне. То есть, в принципе, середина мощности средней колонки будет идеально. То есть оно должно немножко кипеть. В процессе кипячения мы будем охмелять сусло. Будет 3 стадии охмеления. Хотел сказать пару слов именно по стадиям охмеления. Когда ты вносишь хмель в самом начале кипячения, оно дает горечь пива. Когда ты вносишь хмель в середине варки, оно дает пивной вкус. Когда ты вносишь пиво в конце варки, оно тебе дает пивной аромат. Поэтому у нас будет их аж 3. Хмели я использую 2 вида. Это хмель Golden и хмель мандарина Бавария. И по финалу за 5 минут до конца варки я вношу ирландский мох. О нем я расскажу чуть-чуть поподробнее. Итак, горечь, пивной вкус и мандарина Бавария – это ароматные хмеля на конец. То есть мы его вносим за 15 минут до конца варки. То есть это мы вносим на 15 минуте, а это мы вносим на 45 минуте, а это мы вносим за 15 минут до финала. Ирландский мох мы вносим за 5 минут до конца варки. Он необходим для того, чтобы связать тот белок, который у нас есть сейчас в пиве. И тем самым мы осветлим его. Это как бы цель этого внесения ирландского моха. То есть связать его и осветлить. Для чего связывание? Потому что после кипячения и охлаждения мы будем через трубочку все сусло, либо же уже молодое пиво после внесения хмелей, переносить в чан для брожения. И для того, чтобы туда попало меньше бруха, такого как хмель и белок, потому что от него очень много мелких фракций, которые потом забивают и саму трубку, и они потом плавают в своем пиве, чего особо, честно говоря, не хочется. Для этого вносится ирландский мох. То есть он его связывает и он его осаждает. И после того, как мы это все охладим, мы через трубку будем сливать практически чистое пиво. Приступаем к охмелению. То есть тогда, когда у нас сусло уже становится пивом, типа молодым пивом. Прошло 15 минут. Ну, можно наблюдать. Опа! Начинается красота. Сразу меняется запах, цвет. Да и вообще. Короче, варить пиво это круто. А следующее вносение хмелей я показывать не буду, потому что, в принципе, и так понятно, как оно выглядит и на что оно похоже. За 5 минут до конца варки я внесу мох. Ну, в принципе, и тогда уже поговорим. Мы почти на финише. Осталось 15 минут. Я вношу последний хмель мандарина Бавария. Еще хотел сказать пару слов по поводу охмеления. Есть несколько нюансов. Хмель можно вносить, как я, просто кинув его в чан. Можно использовать специальные пакетики для него. Но я ими пользовался, мне, честно говоря, не понравилось. Почему? Потому что когда большое количество хмеля идет на охмеление, в кульке оно разбухает.
И с внешней стороны оно вроде бы и пропитывается, но потом, когда ты выбрасываешь, я заметил то, что середина сухая. Поэтому полного охмеления всем количеством хмеля не происходит. Поэтому, в принципе, для меня самый оптимальный вариант просто забросить его в кастрюлю, и на этом все. То есть так само пиво, сусло, оно больше пропитывается хмелем, запахами и всем остальным. Следующая часть — это охлаждение. Я охлаждать буду в ванной. Я набрал холодную воду, полную ванну, и я его туда погружаю. Где-то минут через 15-20 у меня температура опустится где-то до допустимых 25-30 градусов. И после чего мы заливаем все в бак для брожения, вносим дрожжи, и все прекрасно. Поэтому увидимся, когда будем охлаждать сусло. И пока наше пиво охлаждается, пришло время простерилизовать все наше оборудование, которое у нас есть. А из оборудования у нас есть термозатвор, гидрозатвор и наши шланги, которыми мы будем перекачивать наше сусло. Значит, по инструкции 2 ложки на литр воды теплой, что мы в принципе и делаем. Раз, два. Перемешали. В чем плюс вот этой штуки? То есть ты можешь стерилизовать абсолютно все. То есть начиная от оборудования и заканчивая бутылками. С бутылками это крайне удобно и эффективно, потому что ты заливаешь сначала в одну бутылку, прополоскал, перелил в другую бутылку и так далее. Тем более, если у тебя их по 20 штук. Размешали, просто закинули все. То есть сейчас у меня простерилизуются шланги с гидрозатвором, а потом я это все перелью в канистру для сбраживания. Да, еще хотел показать, на что похожа работа ирландского моха. Я отлил в колбу небольшое количество сусла. Оно у меня постояло буквально 3 минуты. Просто для понимания, какое количество осадка получается в пиве. То есть вот эта вся работа, это работа именно ирландского моха. Так, для справки. То есть оно его осаживает, и ты когда переливаешь из кастрюли в бочку для брожения, то есть вот эта вся штука, она остается в бочке. Мы когда будем переливать, это все будет наглядно видно. Я уже устал, но мы практически на финиш. Пиво сусло остыло. Значит, почему я его поставил под углом? Тебе видно? Видно. Почему я его поставил под углом? Я его хочу сейчас перемешать, типа вирпула. Я его перемешиваю. И весь осадок, вот этот вот, который ты сейчас видишь, вот он здесь, он должен осесть на краю. То есть и тем самым я соберу лишнее может быть, литр пива. Потому что так он растечется по всему дну, а так я попытаюсь его сделать, чтобы оно у меня было только в одном месте. Ждем пару минут и заливаем все в бак. Ну, в принципе, это практически все. Мы переливаем пиво из бака в бак. Здесь нюанс какой должен быть? Пиво должно насытиться кислородом, поэтому чем больше оно брызгает, чем больше оно пузырится в самом баке непосредственно, тем лучше. Ну, процесс вот выглядит таким образом. То есть я держу шланг с одной стороны, с другой стороны я держу его, чтобы оно наливалось. Ну и сливаю все до конца. Ну, естественно, параллельно я контролирую, чтобы тот осадок, который у меня здесь есть в баке, чтобы он не попал в трубу. Для этого контролирую и смотрю. Итак, ура, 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 ура. Прошло. Сейчас я покажу, сколько прошло. У меня на часах 6 часов 40 минут. И на этой стадии мы можем поставить стоп.
ура, и засыпать дрожжи. Значит, по засыпу дрожжей. Просто рассыпаем его по поверхности, даем, как я и говорил, минут 10-15, чтобы они промокли, регидратировались. Потом перемешиваем и закрываем крышкой, и на этом все. По брожению. Пиво бродит где-то дней 10. 10-12 дней плюс-минус. Что могу посоветовать? Активная фаза, она приходит где-то, в принципе, часа через 4-5. Оно активно бурлит, где-то дня, наверное, 1,5-2, а то и 3. Потом оно затихает и может затихнуть вообще. Но это не означает, что пиво не бродит. Рекомендация какая? Не открывай. Вот пусть оно как минимум 10 дней там просидит, даже если пузырьки не идут, даже если гидрозатвор выровнялся и тебе кажется, что там процессов никаких не идет, оно все равно все идет. Единственные нюансы по герметичности. Конечно, бывает всякое, и герметичность может быть нарушена. Ты это можешь увидеть где-то в течение 5 часов. То есть, если за 5 часов гидрозатвор не булькает, значит проблема где-то есть в самой бочке. По бочкам, в чем я вообще практиковал выбраживать пиво. Это мой первый вариант был. Здесь всего 10 литров. Герметичность идеальная. Минус какой? Объем маленький, всего 10 литров. Если ты даже сварил 8 литров, и на первой стадии активного брожения очень много пены, потому что мы пользуемся этими дрожжами верхового брожения, и поэтому вся пена и вся активность, она происходит сверху. И на первых порах пены бывает очень много. И когда у тебя стоит гидрозатвор стоит, пена поднимается настолько, что она выдавливает в воду. И потом начинаются все эти приключения. То есть ты вытаскиваешь этот гидрозатвор, ты его промываешь, потому что в нем куча пены и другого мусора. Ты это все промываешь, засовываешь обратно, через пару-тройку часов оно опять все надувается, опять все влазит, и это продолжается где-то дня 2-3. Поэтому, в принципе, для 7-8 литров этот вариант заходит хорошо. Герметичность прекрасная. То есть сюда ты вставляешь кольцо уплотнительное, в которое вставляется гидрозатвор. Все работает замечательно. Для больших объемов я для себя открыл классную штуку, вот такой бидон. Я в нем отварил очень много. Он на 30, по-моему, или 35 литров, не помню. Из плюсов. Когда пиво выбраживается, появляется осадок, и он у тебя оседает, естественно, внизу. В чем плюс вот этой бочки? Тут есть ножки, они полые. И весь этот брух, он оседает здесь. То есть, когда я после брожения выбираю все пиво и разливаю его по бутылкам, вот эти ножки, они меня спасают, потому что туда уходит большая часть всего осадка, и как бы мне получается снять намного больше пива, чем в баке с плоским дном. Минусы. Опять же, из плюсов все видно, весь процесс идеальный. Кстати говоря, очень красивый. Из минусов узкая горловина. Чтобы ее помыть, это, я не знаю, как ее правильно мыть. И я туда засовываю и мочалки, и потом там пытаюсь палкой это все ковырять, потому что все равно остается дрожжевая шапка, так называемая, от брожения. Она остается здесь, ее вымыть очень тяжело. Реально, но тяжело. Вот, поэтому я попробовал перейти. Это первый раз я буду бродить в такой емкости. Тут 35 литров. В принципе, я просто собираюсь немного расширяться по объемам. Посмотрим, как оно будет бродить в ней. По герметичности ничего не знаю. Это будет первый раз. Есть уплотнительное кольцо. Оно здесь одевается, типа зажимается. И как бы и проблем с этим быть не должно. Посмотрим, проверим. Значит, в принципе, это все по всему процессу варенья, затирания, охлаждения. В общем, я попытался рассказать максимально все, что я знаю, все нюансы, все проблемы, с которыми я столкнулся на тех этапах. То есть, в принципе, сейчас я
с ними уже проблем у меня с этим не возникает. Я предлагаю следующее видео записать, когда оно же отбродит, это будет где-то дней через 10-12, я посмотрю по гидрозатвору. И хочу показать этап разлива по бутылкам. Там используется декстроза, опять же шланги, я покажу, как это делается. То есть, в принципе, видео будет небольшое, ну, будет, я думаю, тоже интересно. Ну, естественно, потом, где-то через пару-тройку недель, когда пиво дозреет, мы его вместе продегустируем, попробуем. Я вам скажу свое отношение к тому, что у нас получилось. И у меня сел телефон. Ха-ха-ха. Но, короче, пока телефон заряжался, я одел кольцо. Я его, естественно, сломал. Но вместе с тем я проверил на герметичность данный бак. Ну, судя по гидрозатвору, герметичность есть, и это меня радует. Да, что я не договорил. Значит, когда пиво отбродит, когда мы его разольем по бутылкам, когда оно настоится, отстоится еще где-то недели 3-4, мы его с вами продегустируем вместе, попробуем, я скажу свое мнение, как оно получилось, что бы я хотел там изменить, поменять, а может быть ничего, и меня все устраивает. И после этого, в принципе, мы можем двигаться дальше, варить другие сорта. Я хочу сварить тыквенный эль. Есть прекрасный рецепт, я думаю, он также вам зайдет. Всем спасибо за внимание. Будут вопросы, пишите комментарии, ставьте лайки, комментарии, колокольчики и все остальное. Все, всем пока.